На території обслуговування Соєвської відділення поліції було проведення відпрацювання. Під час відпрацювання було встановлено жителя Сиєвського району і при перевірці було встановлено, що він у 2014 році проходив службу так званому оплот. На площі Леніна проходили мітинги. Якраз ну, я пішов туди на ці мітинги. В каком городе? В городе Донецке. Там увидел палатку с агитацией, что вступали в ряды ДНР. Ну, я подошел, как раз палатка была оплот. Подошел палатку, мне сразу предоставили прошуру, рассказали об оплоте, что там зарплата идет от 15 тысяч рублей. Ну, меня это, конечно, заинтересовало, сколько денег не было. Ну, я спросил, что для этого надо. Мне сказали только паспорт сделаем, ксерокопию. Потом меня определили в мотострелковую группу. Начали направлять на большие магазины на охрану. Чтобы мы следили, чтобы не выгружали товары с магазинов. А отправили меня в город Макиевку. И чтобы не давать им касаться и забирать деньги. И потом я увидел, что это что-то ну, как-то неправильно, незаконно они этим занимаются. А уже я примерно прослужил до февраля следующего года 15-го. Вам все это время платили деньги обещанные? Обещанные не платили. Но говорили от 15 и будет повыше. Никаких денег я не видел. Ну, нужно сказать, что я разочаровался. Рассчитывал, конечно, на деньги, что там заработать. Но я не заработал денег и пожалел об этом, что я вообще вступил в ряды ДНР. За указанным фактом внесенной видимости до ЕРДР за статью 260 часть 2 проводится досудовое расследование.